Ты когда-нибудь просыпался среди ночи с чувством, что что-то не так? Как будто кто-то пытается достучаться до тебя, но ты не слышишь? Это не просто беспокойство, это голос, который зовет тебя. Это Иисус уже стучит в твою дверь. Вопрос в том, услышишь ли ты его прежде, чем будет слишком поздно? Мы живем в мире, где каждый день приносит новые испытания. Люди спешат, работают, зарабатывают деньги, строят карьеру. Но в глубине души каждый чувствует пустоту. Ты можешь иметь все, что хочешь, но это чувство не исчезает. Оно остается с тобой, как тень, которая следует за тобой везде. Это голос совести, это зов Божий, который ты игнорируешь уже долгое время. Иисус сказал в Откровении: «Вот, я стою у двери и стучу. Если кто услышит голос мой и отворит дверь, то войду к нему и буду вечерять с ним, и он со мною». Это не метафора, это реальное обещание. Иисус буквально стучит в дверь твоего сердца прямо сейчас. Он ждет, когда ты откроешь ему. Он не будет ломать дверь, не будет насильничать. Он просто стучит и ждет. Но что это значит на самом деле? Это значит, что Бог не забыл о тебе. Он знает все твои ошибки, все твои грехи, все то, что ты скрываешь от других людей. И несмотря на это, Он все еще хочет быть с тобой. Он хочет спасти тебя. Он хочет дать тебе новую жизнь, полную смысла и надежды. Но ты должен первым сделать шаг. Ты должен услышать стук и открыть дверь. Многие люди говорят, что это слишком просто. Они говорят, что вера — это не для них, что они слишком грешны, что они уже слишком далеко зашли. Но это ложь. Это ложь, которую сатана шепчет тебе в ухо каждый день. Он хочет, чтобы ты верил, что Бог не простит тебя, что ты потерян навсегда. Но Иисус пришел именно для таких людей. Он пришел спасать грешников, а не праведников. Представь себе, что ты живешь в доме, который полностью закрыт. Окна забиты досками, дверь заперта на множество замков. Ты сидишь в темноте, один, напуганный. Ты не знаешь, что происходит снаружи, потому что ты отрезан от мира. Это похоже на жизнь без Бога. Ты отрезан от света, от любви, от истины. И вот, кто-то начинает стучать в дверь. Это мягкий, настойчивый стук. Это не угроза, это приглашение. Это Иисус, который зовет тебя выйти из темноты. Многие люди слышат этот стук, но они игнорируют его. Они говорят себе, что они слишком заняты, что они разберутся с этим позже. Но позже может быть уже слишком поздно. Жизнь коротка и непредсказуема. Никто не знает, сколько времени ему осталось. Ты можешь думать, что у тебя есть годы впереди, но это может быть не так. Иисус говорит нам, что нужно быть готовым в каждый момент. Нужно открыть дверь сейчас, пока ты еще можешь. Почему Иисус стучит в твою дверь? Потому что Он любит тебя. Это не условная любовь, не любовь, которая зависит от того, что ты делаешь или кто ты есть. Это безусловная любовь. Он любит тебя такого, какой ты есть, со всеми твоими недостатками и ошибками. Он готов простить тебя полностью, если ты только попросишь прощения и откроешь ему дверь. Когда ты открываешь дверь Иисусу, происходит чудо. Твоя жизнь начинает меняться. Не сразу, не все сразу, но постепенно. Ты начинаешь видеть мир по-другому. Ты начинаешь понимать, что действительно важно. Деньги, статус, внешность — все это теряет свое значение. Ты понимаешь, что единственное, что действительно важно, это твоя душа и твои отношения с Богом. Люди, которые открыли двери Иисусу, говорят, что это было лучшее решение в их жизни. Они говорят, что они нашли мир, который они искали всю жизнь. Они говорят, что они нашли смысл и цель. Они больше не живут для себя, они живут для Бога. И это дает им силу, чтобы преодолеть любые трудности. Но есть и те, кто отказался открыть дверь. Они продолжали жить своей жизнью, игнорируя стук. И в конце концов, стук прекратился.
Иисус перестал стучать. Потому что Он уважает твой выбор. Если ты не хочешь Его слышать, Он не будет заставлять. Но это означает, что ты остаешься один в темноте. И в конце жизни, когда уже ничего нельзя изменить, ты понимаешь, что сделал ошибку. Как ты узнаешь, что это Иисус стучит в твою дверь? Это чувство внутри тебя. Это голос совести. Это мысли, которые приходят к тебе в самые неожиданные моменты. Это люди, которых Бог посылает в твою жизнь, чтобы рассказать тебе о нем. Это события, которые происходят с тобой, которые заставляют тебя задуматься о смысле жизни. Бог очень терпелив. Он стучит много раз. Он не дает тебе просто так упасть в бездну. Он постоянно напоминает тебе о себе. Но его терпение не бесконечно. В какой-то момент, если ты продолжаешь отказываться, он отойдет. И ты останешься со своим выбором. Представь себе, что это твой последний день на земле. Ты лежишь в постели, твоя жизнь заканчивается. Ты начинаешь вспоминать все, что ты сделал, все решения, которые ты принял. И вот, ты слышишь стук. Это Иисус, который дает тебе последний шанс. Но на этот раз ты не можешь открыть дверь. Ты уже умираешь. Это слишком поздно. Это может показаться пугающим, но это не так. Это должно мотивировать тебя. Это должно заставить тебя открыть глаза и понять, что жизнь — это не игра. Это серьезно. Очень серьезно. И у тебя есть выбор. Ты можешь открыть дверь прямо сейчас, или ты можешь продолжить игнорировать стук. Что нужно сделать, чтобы открыть дверь? Это просто. Ты должен признать, что ты грешник. Ты должен признать, что ты нуждаешься в спасении. Ты должен попросить прощения у Бога за все твои грехи. Ты должен верить, что Иисус умер за тебя и воскрес. И ты должен решить жить для Бога, а не для себя. Это не означает, что твоя жизнь станет легче. Это означает, что твоя жизнь получит смысл. Ты будешь сталкиваться с трудностями, но у тебя будет сила, чтобы их преодолеть. Ты будешь грешить, но ты будешь знать, что Бог простит тебя. Ты будешь одиноким, но ты будешь знать, что Бог всегда с тобой. Многие люди боятся открыть дверь, потому что они думают, что Бог заберет у них все, что они любят. Но это неправда. Бог не хочет забирать, Он хочет давать. Он хочет дать тебе жизнь, полную радости и благодати. Он хочет дать тебе семью, друзей, любовь. Он хочет дать тебе вечность с Ним. Иисус сказал: «Я пришел для того, чтобы они имели жизнь и имели с избытком». Это не означает материальное богатство. Это означает духовное богатство. Это означает полноту жизни, которую ты не можешь найти больше нигде. Сейчас, в этот момент, Иисус стучит в твою дверь. Ты слышишь этот стук. Это не случайность, что ты смотришь это видео. Это не случайность, что ты читаешь эти слова. Это Божий знак. Это твой шанс. Это твой момент. Что ты будешь делать? Ты откроешь дверь или ты продолжишь игнорировать стук? Ты позволишь Иисусу войти в твое сердце или ты закроешься еще больше? Это твой выбор. Только твой выбор. Я молюсь, чтобы ты услышал этот голос. Я молюсь, чтобы ты открыл дверь. Потому что я знаю, что если ты это сделаешь, твоя жизнь не изменится. Ты найдешь то, что ты ищешь. Ты найдешь мир, радость, смыслы. Цель. Иисус уже стучит в твою дверь. Слышишь ли ты?